Друзья, здравствуйте! Я вновь рада приветствовать вас на нашем канале Лор Мама. И по вашим многочисленным просьбам я сегодня расскажу про такую тему, как храпящий муж. И я хочу напомнить, что если вам или вашему ребенку, или вашим родственникам, взрослым, друзьям нужна консультация, я принимаю онлайн и очно как детей, так и взрослых. И записаться на консультацию вы можете по ссылке в описании нашего канала. Я буду рада видеть каждого. Итак, храпящий муж. Конечно же, это большая проблема для всей семьи. И храпят не только мужчины, храпят и женщины, и это большая социальная проблема и проблема для здоровья. Чем опасен храп? Храп у взрослого человека может вызывать ряд проблем. Это и изменения в системе зубов, это множественный кариес, это хронический танзелит, гипертрофия небного язычка. И также, конечно, может приводить к хронической гипоксии, что может в свою очередь приводить к ожирению, к гипертонической болезни, к стойкому подъему артериального давления и, в принципе, влиять на все системы органов, в том числе и на эндокринную систему, на иммунную систему, влиять на вашу работоспособность, влиять на ваше дальнейшее здоровье и в том числе и на продолжительность жизни. Среди главных причин храпа, конечно же, это обструктивное апноэ, которое связано с проблемами в полости носа. Это может быть риниты, это может быть искривление перегородки носа, это могут быть аденоиды, и это могут быть также какие-то доброкачественные или даже злокачественные образования как носа, так и носоглотки. Я прошу об этом помнить, и поэтому всегда очень важно проверяться. Еще это могут быть проблемы, связанные с анатомией неба, горла, с небными миндалинами и, конечно же, гортани. Но также храп может быть связан еще и с неправильным образом жизни, с излишним приемом алкоголя, с курением, с приемом некоторых лекарственных препаратов, а также, конечно же, с ожирением, лишним весом и с отсутствием в вашей жизни спорта и нормального правильного питания. Поэтому это очень важно. Если есть у взрослого человека храп, то прежде всего нужно обратиться к лор-врачу для полного осмотра верхних дыхательных путей, анатомии горла, анатомии полости носа и носоглотки, чтобы исключить эти причины. Если эти причины исключены, то, конечно же, нужно заняться своим весом, если есть лишний вес, а также образом жизни, спортом, образом питания и атмосферой в комнате, где вы спите, потому что даже излишний текстиль может вызывать аллергию, ринит и заложенность носа, и также храп. И неправильная влажность и температура в комнате, в которой вы спите, также может вызывать неприятные и ненужные реакции в полости носа и тоже вызывать храп. А что касается храпа у детей, это тоже очень большая проблема, которая может потом влиять на всю последующую жизнь. В выпуске про храп у детей я подробно рассказала про детей. А если вы взрослые, вы храпите, то я жду вас на своей консультации. Будьте здоровы!